Всем привет! Харьков – это город, который имеет длинную и увлекательную историю. Много важных для Украины событий происходило именно здесь. В Харькове жили и работали талантливые люди, которые внесли свой вклад в развитие города и страны в целом. Большое количество достопримечательностей, в общем, городу есть чем гордиться. Киев не всегда был столицей нашей страны. В 1919 году это звание было присвоено Харькову. Этот факт сильно изменил жизнь города в лучшую сторону. С обычного провинциального городка он стал центром жизнедеятельности. Началось массовое открытие заводов, фабрик, институтов, но это продлилось недолго. В 1934 году статус столицы вновь вернулся к Киеву. Харьков вырастил и воспитал много великих и знаменитых людей. Среди таких выдающихся харьковчан был ученый Юрий Кнорозов, который смог разобрать письменность индейцев племени майя, академик Николай Барабашов, архитектор Алексей Бекетов, Илья Мечников, Лев Ландау и другие великие умы человечества. Также в городе жили и работали многие люди творчества, такие как Павло Тычина, Олесь Гончар, Владимир Сосюра, знаменитый кинорежиссер Александр Довженко. Многие великие артисты блистали на харьковских сценах. Клавдия Шульженко и Леонид Утесов. Знаменитая артистка театра и кино Людмила Гурченко была родом из Харькова. Харьков – город, с которого много чего начинается. Первый дворец пионеров в 1935 году. В 1940 году здесь была открыта первая детская железная дорога. Первая кинохроника была снята тоже в Харькове. Здесь прошел первый радиоэфир украинской радиостанции. Свой вклад сделали и харьковские ученые, первыми в СССР расщепив атомное ядро. Первый в Украине зоопарк также находится в Харькове. Работает он и по сей день. В нем обитает много животных, занесенных в Красную книгу. Также в Харькове родилось больше всего в мире космонавтов. Университет имени Каразина является старейшим высшим учебным заведением Украины, построен в 1805 году. Также он единственный в Украине среди бывших студентов, которого есть 3 нобелевских лауреата: Саймон Кузнец, Лев Ландау и Илья Мечников. А еще более 80 лет назад Харьков выпустил первый в СССР малоформатный фотоаппарат ФЭД. В каждом городе есть свои необычные словечки, которые присущи именно этому месту. В Харькове самым распространенным из них является слово «тремпель». Местные рассказывают, что до революции в городе была фабрика по пошиву одежды. Ее владельцем был человек с фамилией Тремель. На всех фирменных плечиках фабрики была выбита его фамилия. Так в народ и пошло немного измененное название «тремпель». К таким словам еще относятся мастерка, кофта от спортивного костюма, сявка, гопник, змейка, молния. Поездка на попутке называется «поездка на Иване», выражение родом еще из 19 века. Если человек первый раз попадает в Харьков и не знает, что посмотреть, то местные не будут долго думать, куда отвезти и что показать. Сразу направят в центр к самым известным достопримечательностям города. К таким относится фонтан «Зеркальная струя». Летом здесь полно свадеб, да и зимой бывает тоже, для которых это обязательно к посещению место. А вечером люди приходят под купол загадать желание. Еще одной такой гордостью является Госпром, который был возведен за рекордный для такой постройки срок всего 3 года. Также он на момент строительства являлся самым высоким зданием в Советском Союзе. Также стоит обратить внимание и на канатную дорогу, которая строилась как альтернатива общественному транспорту, но стала одним из любимых развлечений жителей и гостей города.
Площадь Свободы – гордость для всех харьковчан. Она является самой большой в Украине, 5-й по величине в Европе и занимает 9-е место во всем мире. Максимальная ее длина составляет 750 метров, а ширина 125. На площади проводят все массовые мероприятия, концерты знаменитостей. Центральная елка города также всегда установлена именно здесь. Но давайте еще вспомним некоторых выдающихся людей города Харькова. Так в Харьковском университете работал основоположник отечественной биохимии Александр Данилевский, известный украинский поэт Петр Гулак-Артемовский, знаменитый архитектор Александр Ржепишевский, а также родоначальник архитектурного стиля украинский модерн, разработчик малого герба Украины Василий Кричевский. Как говорят коренные жители первой столицы, если ты живешь в Харькове, то обязан уметь играть в диберц. И в самом деле в Харькове в диберц играют и стар, и млад, и в каждом дворе существуют свои особенности. Диберц – одна из наиболее распространенных карточных игр наравне с покером и преферансом. Существует несколько мнений по поводу происхождения данной игры. Одни утверждают, что впервые в нее стали играть в еврейских общинах, другие, что диберц придумали каторжники Сахалина. Некоторые считают, что диберц родом из Шотландии, а харьковчане уверены, что именно в первой столице придумали эту игру. Впрочем, для самого процесса игры это не имеет никакого значения. И харьковчане всегда могут определить земляков в поезде, предложив попутчикам перекинуться в депчик. Появившаяся на телеэкранах в далеком 1992 году команда КВН ХАИ за время своего существования стала практически легендарной. На сцене клуба веселых и находчивых харьковчане отыграли 3 сезона, став чемпионами КВН в 1995 году, лучшей командой десятилетия и обладателями Кубка чемпионов. Команда из ХАИ была бессменной участницей сборной команд СНГ и объездила множество стран как ближнего, так и дальнего зарубежья. Говорят, что деньги очень ценные бумажки, мало альбомов. Ведь так устроен свет, газ, телефон, что если денег нет, то, увы, не работает он. Я не могу за деньги петь, а за еду могу, а все потому, что я пою песню финальную. Конечно, и сегодня в Харькове множество людей играют в КВН, но добиться такого же успеха, как и хаевцам, не удалось еще никому. Я благодарю за предоставленный видеоматериал YouTube-канал Кручина Фильм. Город Харьков гордится скульптурой «Скрипач на крыше», которая установлена на здании консерватории. Памятник посвящен людям искусства, музыкантам, артистам и художникам. В достопримечательности Харькова также входит и Александровский сквер в районе ХТЗ. Прекрасное место для влюбленных пар и прогулок с детьми. Здесь жители и гости города могут насладиться цветочным ароматом, красотой зелени и отдохнуть на скамейках. А помните автоматы газированной воды АТ-26? В 1958 году в харьковском магазине на улице Сумской появились первые в СССР автоматы газированной воды «Харьков». За копейку они выдавали стакан охлажденной газировки, за 3 копейки с сиропом. Легендарные автоматы можно увидеть в известном фильме «Операция И» и другие приключения Шурика. Главный герой подходит утолить жажду, и камера крупным планом показывает надпись на автомате «Харьков». Ну что ж, дорогие зрители, закончилась еще одна прогулка по городу Харькову с интересными фактами и достопримечательностями. Причем мы с вами прогулялись в разные времена года. Впереди еще очень много таких прогулок. Буду очень признателен вам за лайки к видео, комментарии и подписку на канал. Если не трудно, поделитесь видео с друзьями в соцсетях, это очень мотивирует снимать новые видео. Спасибо, что смотрите. Всем здоровья, мира и добра. С вами был Алекс Моторный.